Кратос, я сдаюсь. На твоем счету еще одна заслуженная победа. Прощай, но наши пути еще пересекутся. Спасибо, что присмотрели за ними. И спасибо вам, моя госпожа. Моя сестра Сигрун, как бы ты себя ни звала, валькирией, воительницей, еще кем-то, я всегда буду твоей сестрой. Ты меня слышишь? Я слышу. Значит, это все? До встречи. Когда бы она ни случилась. Хорошо. То есть, я буду скучать по тебе невыразимо. Но кем мы были, кем не были, кем могли бы стать, если бы время было не... Знай, все это имело значение. Ты помогла мне стать тем, кем я хочу быть. И я в ответ хочу для тебя всего. Не могу даже представить мир, в котором я не была бы подле тебя, любимый. Но позволь мне вернуться к тебе целой. Такой, которая сама без подсказок знает, что ей нужно, чтобы быть счастливой. Узнать себя получше – твое право. Ведь узнать тебя – это величайшее наслаждение. Прощай, Сигрун. Удачи. Спасибо, Кратос. Прощайте, друзья. Прощай, любимая.